Как и все мариупольцы, проснулся от взрывов. Это было там утро, 5 или 6, уже не помню, но с утра дети прибежали ко мне, папа, что это? То есть поняли, что началась война. Находился до вечера в городе и вечером принял решение, что нужно выезжать к друзьям в Запорожье, потому что друзья звонили, приглашали, говорят, давай, давай, приезжай сюда к нам. Днем встретился возле драматического театра с мэром Мариуполя Бойченко, задал ему вопрос, есть ли какие-то действия как депутаты, что мы вообще делаем, какие действия, на что он ответил, что есть военная администрация, и она будет принимать решения, то есть депутаты ни на что не влияют, ничего не делают. То есть как бы... И вечером я принял решение, так как жил на левом берегу, и линия разграничения очень близко. Принял решение выехать в Запорожье к друзьям. В Запорожье побыл несколько дней и понял, что это надолго. Принял решение вывести свою семью и детей на Западную Украину. Попросил тогда Василия Верстюка, чтобы он подыскал какое-то жилье. Он на Франковской области нашел жилье. Я вывез туда семью, сам сел на машину и поехал в Киев. В Киеве с друзьями вступил в территориальную оборону при президенте Украины и сразу же с первых дней начали заниматься волонтерством, помогать, вывозить людей, вывозили с ЖД вокзалов, с автовокзалов людей привозили помощь. Точно так же там на Запорожье передавали там нашим друзьям помощь, чтобы они раздавали людям, которые выезжают. И вот так все закрутилось. Потом, когда Киевско, Киевская, область уже начала освобождаться, то ездили на деоккупированные территории с нашим ТРО, участвовали там. Наши ребята там в зачистках, мы с медиками приезжали, оказывали помощь людям, привозили продукты питания, тоже кого-то забирали, вывозили, кто мог. То есть, ну, насмотрелись это ужаса, Ирпень, Буча, Черниговская область, то есть везде. Ну а дальше волонтерство тоже. По сегодняшний день, в принципе, мы продолжаем. Есть фонд, я открыл благотворительный фонд Александра Лашина «Сильные украинцы». У нас есть команда друзей ДФТГ-31, это киевская ДФТГ от Вовки. Мы все вместе сейчас занимаемся, поддерживаем сейчас войсковых, буквально на днях наши ребята будут ехать на Херсонское направление, гнать машину танкистам нашим. И Сергей Конюшок, Василий Веростюк, наша Федерация на Украины, с прошлого года плотно занимается сейчас реабилитацией висковых, реабилитацией наших ветеранов, ребят, получивших травмы. И мы через спорт их так вот приводим в чувство, показываем, что они еще очень крепкие, сильные и могут всего добиться. И вот мы организовали такие турниры, как «Сильные Украины». Это по, там, по всем городам нашей страны. Вот сейчас мы будем стартовать второй сезон в Днепропетровске. В Днепре будет первое наш, наше мероприятие. Плюс мы сейчас еще делаем форумы, спортивно-ветеранские форумы, для того, чтобы как можно больше ветеранов привлечь к занятиям спорта, чтобы они все-таки не замыкались в себе, не начинали там выпивать, а вот лучше через спорт выгонять негатив тот, который накопился у них и прославлять нашу страну дальше, потому что у нас большие грандиозные планы, мы хотим создать наши украинские, под гидой Украины, международные соревнования, мы в прошлом году восемь наших ветеранов возили на классике Европа в Мадрид, где они установили мировой рекорд. И вот мы хотим сделать большие полноценные соревнования для наших висковых. Вера есть в нашу победу в любом случае. Мы очень часто ездим к ребятам и на Донецкое направление, и на Херсонское направление постоянно поддерживаем их общаемся и все все наши военные все ребята верят в то что мы победим и мы победим по-любому обязательно да может быть эта победа не будет такой э, быстрой как бы нам хотелось но она будет по-любому